Так, ребята, всем привет! Вот и вырвался опять на рыбалку. Вот. До первой щуки решил не включать я камеру. Вот. Сегодня решили не заморачиваться, какие-то особые приманки там использовать. Просто поставил воблер, который в прошлый раз я очень хорошо зарекомендовал, вот воблер Evergreen. Ну и сейчас буду ловить на приманки. Просто на все подряд. Поплавали мы немножко. И сразу сходу взяли по щучке. Ивана я, к сожалению, не заснял, у него чуть-чуть побольше. Щуканчик был. У меня вот такой вот. Так, я бы еще фоточку. Я отказался от фотографии, если честно. Сделаешь? Да. Такая хорошая пузатенькая щучка. Вот. Она, видать, уже, она совсем, видать, не голодует. Сейчас мы ее по-быстренькому отцепим и попрощаемся с ней. Так. У меня вот даже с недавнего времени появился вот такой вот инструмент. Правда, он предназначен немножко не для этого. Ушла. Ну все, продолжаем. Вот она! Сходу, прикинь, прям только подошел. Не знаю, сейчас посмотрим. На меня пошла. Да, наверное, давай подсак. Хорошая вроде. И я еще такой, знаешь, что камеру такой включаю просто. В траву зашла. Якорь надо сбросить, тащить. А, нет, такая. Ну, килограмм за килограмм. Хоп, она. Домашняя. Ну, взяла она, конечно, так себе. Неплохая. Мы, если честно, мы уже очень-очень долго плаваем. Ушли с этой точки, на которой поймали, не знаю зачем, в поисках счастья. И больше не получили ни одной поклевки. Вернулись сюда, и прям с первого раза у нас ударило прям очень жадно. Стой. Эту я, наверное, даже себе оставлю на жарешечку. Наконец-то рыбалка пошла немножко в гору. Вот, а то прямо я сегодня паник, если честно. О, такая, ну, килушничек, хоть не на ночь щуки какая. Смотри, Вань, как я сейчас под кувшиночек лупану. Есть. Что, сошла, что ли, не пойму? Трава. Нет, по-моему, сидит. Есть, Ванек, подсак надо 100%. Там что-то хорошее прям. Или я поперек ее забагрил. А, вон что, она поперек забагрена. О, фу, удачно выбранная точка. Конечно, жадно схватило, не зря мы решили откатиться. Немножко раздулся ветер, мы откатились прям в такие узкие протоки с косы. Вот. Очень-очень жадно она ударила. Прям там, ну, я подумал, что щука хорошая, но это просто получилось так, что она, ну, за подбородок и, наверное, еще травы немножко на себя нацепляла. И вот, не зря мы передвинулись, хотя очень хотелось остаться на косе. Решил я пока что не извращаться, оставил я тот же самый воблер. Вот вроде отзывается на него щука. Думаю, ну зачем? Хотелось просто половить, поугарать, получить удовольствие. Так, ну и отпустим эту щучку. Как думаешь, с середки возможно здесь взять? Я думаю, что да. Есть. О, это уже неплохая такая. На, в районе килограмма. Крючки, конечно, на этом воблере лютейшие. Взяла поперек просто его. Такая она. Я думаю, возьму-ка я ее руками. Иди сюда, дорогуша. Опа. Припаркована. Да, так. Вроде взяла она не сильно глубоко.
Если сейчас найду щипцы, я ее даже поднимать в лодку не буду. Так, ты главное мне щипцы не утопи и в руку мне ничего не воткни. Взяла она прям за самый краешек губы. Ну, наверное, сейчас она сандалит себе еще куда-нибудь. Ну, стой, стой, не дергайся. Все, ушла. О, попался карандашик прям под лодкой. Что-то камеру не стал включать. Место показалось не особо перспективным. Вот, ну и улетел такой небольшой. Засадил я в бочину, но засадил я там в органы, никуда не попал. Попал просто прям под самую чешую и загнал. Вот. Ее мы сейчас отпустим, конечно же. Я, кстати, заметил, что в этом году очень-очень много вот такого вот шнурья. Вот это немножко, конечно, раздражает. Но с другой стороны, это будущее поголовье крупной щуки. И на следующий год, если мы не будем сильно говнюками и не будем ее выбивать, как я вижу, частенько в группах выкладывают вот таких вот карандашей просто кучами. Потом на следующий год будут кричать, что рыбы нет, туда-сюда. Есть, кто там у нас? Щучка неплохая. Ну, такая, как неплохая. Вон он, нарвальчик. Эх, сошла, блин, даже фотографию не дала сделать. Просто. Ну, эту-то хоть сфотографируем. Да, надо. Не ожидал, я просто решил побаловаться, поставил резиночку. Мне вот камера, к сожалению, садится. Дальше я, наверное, буду снимать только уже непосредственно вываживание. Вот. Иван наконец-то приговорил щукана на вертушечку. Вот. У него была одна поклевка с утреца и на этом все. И вот сейчас он наконец-то обрыбился. Фото? Да не надо, у меня есть. Ты что, с таким трофеем как не сфотографироваться? Я зажрал, смотри, как сцепило. Ладно, ковыряйся, я буду дальше ловить. Конечно. Есть. Нет, мелкая что-то. Вообще мелкая. Ты там около травы, что ли, пришел? Не, ну как не возле травы, ну нормально. Куда ты пошла? Я в траву пошла, смотри, что. Смотри, какая еще мелкая, прям упирается. Как настоящая. Не, слушай, не совсем уж и мелкая. Совсем мелкая, так сказать. А, через траву продираю ее. Может, подсак возьмешь, Ванек? Еще быстро найти. Блин, хороший, Ванек, хороший, лучше подсак. Лучше подсак. Наверное, к тебе лучше поставить, хорошая прям. Она кого-то схватила, давай быстрее, она на кого-то попалась. Все, сошла. Блин, Ванек, ты промедлил, поставь около себя подсак. Ну просто видишь, он у тебя за спиной, ты говоришь, мелкая. Произошел вот такой вот конфуз. Попалась маленькая щучка вот такая вот. Попалась такая маленькая щучка, блин, ее всю бедную разорвало. Просто прям. А на нее села такая килограмм полтора. Обидно, досадно сошла такую. Можно было забрать. Я, конечно, не знаю, выживет этот малец, но мы его, конечно, отпустим. Все равно с ним делать-то особо нечего. Блин, класс, еще все это попало в кадр, камеру, как бы, думаю, ладно, включу. Вот. И вот так вот получилось. О, жаль, очень жаль, что сошла. О, такая неплохая, килограммчик будет. Опа. Вот она, красоточка. Кидал, я все ставил резину, ставил вертухи. Так, на резину несколько еще поклевок было. И вот поставил воблерок, и в принципе сходу взяла. Иван тоже, кстати, поставил воблер. У него в этот момент камера совсем полностью не включалась. Тоже взял неплохую щучку. Смотрите, какая она порванная. Я надеюсь, что мы поймаем того, кто ее так погрыз. Вот, воблера она жрет очень жадно. Прям вот только встаешь на новую постановку и сразу поклевочка. Эту мы сейчас тоже отпустим. Пусть у нее бок заживает, она подрастает. И на следующий год мы выловим ее уже трешечкой. Давай, малышка. Прощаться мы будем с тобой.
Так, надеюсь, поймаем мы того, кто разодрал ей так бочину. Есть, что-то есть. По-моему, нет, да? Есть. Кто-то подсел. Щучка, что ли, большая. Ну да, карандаш, блин, взял с середки практически. По-моему, здесь даже не стоит бояться, что он сойдет. Он там, по-моему, на все 3 крючка засел. Сейчас свечку, ага. Здесь такой не прокатит, подруга. Ох ты, блин, там полещет. Так, ну с этой я не буду даже возиться с подсаком, возьму ее так. Вот. Ты честно, рыбалка сегодня очень доволен. Вот сегодня все-таки в приоритете у нее воблера, резина, железо как-то не особо так выстрелило. Воблера работают на ура. И вон тоже, в принципе, воблерами ловил. Вот. Но я думаю, что мы пару-тройку-то еще приговорим, а может быть из них что-то будет такое довольно-таки неплохое. Я надеюсь очень на это. Вот она, вот сел. Подсак? Да нет, наверное, чего подсаком. Возьмешь на копчушку, Ванек? Да. Думаю, поделишься ли ты со мной щучкой копченой? Ну тогда ладно, затащил у нас в кувшинке. Оставлю Ивану на копчуху. Вот почему оставляем, уже двигаемся в сторону дома, а такого достойного в принципе ничего не поймали. Вот. Так что, наверное, пару-тройку штук можно оставить. Вот она! Эх, сошла. Вот она, добрала. Флаг хорошая, Ванек, давай подсак. Она не очень хорошо держится, добрала со 2-го раза. Сейчас я заведу. Вот торпеда. Блядь, не запуталась, О, со 2-го заброса взяла. Ну вот видишь, Илюх, не придется копченой щукой с тобой делиться. Ну она прям такая прям мощная выглядит, здоровая. Да. Ну вот, наконец-то. Я так и знал, что под конец дня хоть что-нибудь покрупнее жарешное попадется, а то совсем уж одни дрищи. Вот она, еще одна села, представляешь? Прям еще эту только успели отцепить, еще одна села. Ну это вообще прям щегленыш. Припаркован. В надежде, то, что я что-то еще поймаю сегодня. Малышка отправляется во свояси. Нихера себе! Я, представляешь, воблер остановил, хотел просто камеру посмотреть, включена или нет, такая щука с моим воблером наверх, ты вылетела. И Ванек тут тоже отцепляется как раз. Такой дуплетик у нас. Ну я, прикинь, просто такой, что-то, ну, на тебя, смотрю, воблер закинул. И такой просто... Подсак-то нужен? Да фиг его знает, она там что-то как-то раком боком едет. Так, ну вот, ребят, наверное, поставим мы завершающую точку на этой щуке. Такая неплохая еще одна килушница. Особо выдающегося ничего у нас не было такого прям уж. Вот, чтобы прям похвалиться можно было. Но щука себя проявила во всей красе. Осень уже, наверное, вступила в свои права. Время воблеров, в принципе, воблера в приоритете у нее. Рыбалка довольно просто. Я лично без ума, Иван, не знаю, как вы. Я доволен. Доволен. Но, к сожалению, в кадр практически не попадал. Вот, на улице сейчас уже темнеет, ветрище сильный поднялся. Хорошо, что мы хотели задержаться на этой косе, на которую начали ловить. Но хорошо, что, наверное, все-таки было принято правильное решение свалить. Вот, за весь день мы, наверное, поймали, если так не соврать, что попало в кадр, что не попало. Ну, наверное, штук 25-30 мы, наверное, поймали. Вот.
Ну и в принципе, наверное, будем прощаться. Если понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока, любите друг друга.